Всем привет! Сегодня я покажу, как сделать из бисера березку. Для этого нам понадобится проволочка. Проволочку я беру, толщина ее 0,3, потому что если будет тоньше, более тонкая, то будут плохо веточки, они будут сильно висеть. А это как раз годится. Можно немножко больше взять, чуть-чуть толще. Но тоже не очень толстую, чтобы она тоже не сильно оттопыривались потом веточки. Ну вот лучше всего 0,3 проволочка. Затем нам нужен бисер зеленого цвета. Зеленого цвета я беру разный. Один немножко светлее, немножко темнее, немножко... То есть не немножко, а более светлый, такой салатневенький бисер. И чуть-чуть желтенького добавлю. Эти все цвета мы смешаем. Большая часть зеленого бисера, а желтого и вот светленького буквально немножечко. Просто для оттеночка, чтобы у нас листики потом красиво смотрелись, то есть не были совсем однотонными. Итак, смешиваем. Берем любую емкость, я взяла из-под крема баночку, мне удобно, и высыпаем бисер. Добавляем затем желтый, этот бисер. И все хорошо перемешиваем. Вот, перемешали. Получается вот такая смесь. Затем берем проволочку, отрезаем длину проволочки где-то примерно 60 сантиметров для веточки. Делаем с одной стороны такую вот петелечку, чтобы бисер, когда будем нанизывать, чтобы он никуда не улетал. Так. И берем коробочку с бисером и вот так, таким вот образом нанизываем бисеринки, те, которые попадаются, то есть смесь. Вот видно, разные бисеринки у нас в разном порядке. Нанизываем примерно чуть меньше, чем половину проволочки. Итак, вот нанизали на проволочку примерно половина длины бисер. И теперь оставляем примерно сантиметров 7 хвостик. Берем 7 бисеринок, отсчитываем. Так, 5, 6, 7. Вот. И закручиваем такую петелечку. Где-то примерно 5 виточков делаем. 1, 2, 3, 4, 5. Вот, получился такая вот, вернее, петелечка. Пропускаем примерно сантиметр. Снова берем, отсчитываем 7 бисеринок следующих. И через сантиметр делаем снова такую же петелечку. 1, 2, 3, 4, 5. Вот. Вот так получается. Снова отступаем сантиметр. То есть я беру пальчиком примерно расстояние. 7 бисеринок. И
закручиваем. И так всю проволочку до конца. Оставим хвостик с другой стороны тоже примерно 7 сантиметров. Итак, вот закрутили мы уже практически все бисеринки. И вот остались у нас на проволочке еще. Мы раскручиваем последнюю петелечку и спускаем лишние обратно в коробочку. И так получается вот такая вот веревочка с такими вот ушками. Теперь складываем пополам, вот так, и закручиваем. Скручиваем проволочки, 2 вместе. Вот так. И получается вот такая веточка. Расправляем листики, поправим вот так. И получилась веточка. И теперь нужно сделать много таких веточек. Количество я не скажу, какое нужно. Это уже будет зависеть от величины дерева, которое мы хотим сделать. То есть, чем больше будет веточек у нас, тем можно больше сделать дерева. Делать можно, опять-таки, длину самих веток немножко больше, меньше, ну, примерно 60, можно 70 сантиметров проволочку брать и вот делать такие веточки. И так делаем много таких веточек для того, чтобы собрать потом их в пучочки и формировать затем уже дерево. Накрутили мы таких веточек. У меня примерно около 60 штук получилось. Теперь нам нужно вот эти веточки собрать вот в такие пучочки. То есть вначале что мы делаем? Собираем, скручиваем вернее, по 2-3 веточки вместе. И я беру на основу вот такую чуть-чуточку толще проволочку медную. К ней прикручиваю веточки. Дальше нам понадобится или креповая бумага, мне удобно с ней работать, или можно ниточку взять, обматывать это все ниточкой. Я это все обматываю бумагой, то есть порезала ее на такие вот полосочки. Беру бумагу и клей ПВА слегка. Сейчас. Несколько точечек капаю. И начинаю обматывать примерно расстояние сантиметров 1,5. Вот. Дальше беру еще 2 или 3 веточки, скручиваю их вместе и прикручиваю вот через 1,5 сантиметра к этой же ветке.
И дальше продолжаю обматывать бумагой. Вот так. То есть обматываем не до конца. Дальше это будет все крепиться на основу. Вот таким образом собираем остальные все веточки. Вот в такие ветки. После того, когда у нас уже готовы вот такие веточки уже, вот заготовочки, формируем наше дерево. Для этого берем основу. Я взяла такую толстую медную проволочку. Ну, высота опять-таки зависит от того, сколько у вас веточек и какой высоты вы хотите дерево. То есть тут проволочка примерно сантиметров 50, наверное. Ну, сами кончики, они потом завернутся. То есть для того, чтобы закрепить потом это дерево. Потом это мы все посмотрим. То есть такие хвостики еще немножко, чтобы было длиннее, чем само дерево. Итак, начинаем формировать наше дерево. Прикручиваем все эти веточки к нашей основе. Так, вверх я возьму примерно такие одинаковые 2 ветки сверху и прикручиваем их к основе. Сейчас сначала одну, так удобно будет. Вот. И вторую здесь же. Закручиваем. Так. Берем дальше. Можно по одной, можно по 2. То есть тут уже как ваша фантазия сработает. Формируем дерево. В таком разном порядке. Итак, скрутили мы все наши веточки. Вот получается такое деревцо. Низ проволочки лишней. Ну вот так как-то делаем. Это потом у нас в раствор будет вставать, как бы основа. Вот так. Дальше берем обычную пищевую фольгу. Отрываем кусочки. И каждую из этих веточек мы вот так заворачиваем в фольгу. Для того, чтобы когда мы будем работать с гипсом, вот так, чтобы не запачкались бисеринки, потому что потом от гипса будет их тяжело отмыть. Берем следующую веточку. И вот таким образом заворачиваем в фольгу. Теперь берем шпаклевку, берем какую-нибудь основу, куда мы будем закреплять нашу березку. Вот так. И для того, чтобы ее закрепить, разводим шпаклевку водой. То есть вот у меня шпаклевка я уже насыпала. Добавляем воду.
размешиваем, чтобы такая густая она была. Когда раствор готов, хорошо перемешанный, кладем на основу, выкладываем. Вот так. Наверное, мало. Ну, если что, добавим, еще сделаем. Вот так вот. Так. И устанавливаем в раствор вот таким вот образом нашу березку. Я еще добавлю раствора сейчас. То есть подставляем что-нибудь, чтобы она не шаталась, то есть чтобы ровненько стояла до тех пор, пока не застынет хорошо раствор. Вот добавим еще раствор. Я подставила бутылку с водой, чтобы на что-то опиралось мое дерево. И теперь добавим еще. То есть вот таким немножко образом приподнимаем, так как бы сразу делаем основу и дерево. Так. И так как у меня получилось теперь много раствора, я сразу немножко нанесу этот раствор на основу у края, вернее у основания. Вот так сделаем как бы камушков немножко, чтобы интереснее была основа. Такие кучки. Вот. И оставляем застывать. Немножко прихватилась уже шпаклевка наша. Ну, еще и остывать. Пока она будет хорошо застывать, я нанесу первый слой для ствола дерева. Для этого я беру шпаклевку тоже и развожу ее, получается, примерно на 2 столовые ложки шпаклевки, 1 столовую ложку клея ПВА и развожу это водой. Вот такой раствор тоже получается такой, как густая сметана. Беру кисточку, такую побольше. Лучше плоскую брать кисточку, но что-то я не нашла. И наношу первый слой. То есть она будет в несколько слоев застывать, и снова мы будем намазывать. Вот так. То есть наносим первый слой. И пускай он тоже застывает. Так. Первый слой нанесли, и теперь оставляем
застывать. Итак, застыла уже наша шпаклевочка. И нанесем еще один слой. У березки ствол не очень толстый, поэтому, я думаю, достаточно нам будет всего лишь 2 слоя. Вот, наносим. Я взяла еще зубочистку, и вот будем делать сразу такие, как на коре, полосочки. И снова оставим застывать. Делаем корни, которые немножко как бы из земли выступают на дереве. Вот так делается ствол дерева. После застывания, когда уже полностью высохнет хорошо, будем красить. Итак, высохла уже шпаклевка на нашем дереве. И теперь ее нужно раскрасить. Я беру, можно брать белую акриловую краску, можно брать гуашь. Вот, у меня художественная гуашь я взяла, белая. И так как кора, она не совсем ярко-белого цвета, я немножко добавлю гуаши, немножко черной краски, буквально капочку. Вот так. Чтобы не чисто белый цвет такой был. И раскрашиваем наше дерево. Возможно, 2 раза придется раскрашивать. Посмотрим потом. И потом, когда высохнет, нарисуем черненькие такие полосочки, как на березке в некоторых местах. То есть сейчас нужно все хорошо закрасить белым цветом. Затем черные полосочки делаем. И сверху после высыхания я вскрою акриловым лаком.
Так, белый цвет у нас уже есть. И я, конечно, не дожидаюсь сейчас, пока вообще надо ждать, пока высохнет белая краска, потом полосочки черным делать. Попробуем вот так в разных местах делаем такие полосочки. Итак, березка уже разрисована. Оставляем ее высыхать снова. Вот такая. И затем вскроем акриловым лаком после высыхания. Краска уже высохла, и теперь мы можем наносить слой акриловый лак. Аккуратненько наносим. Он белого цвета, потом после высыхания он становится бесцветным. За счет акрилового лака можно потом дерево спокойно мыть под душем, если оно припылится. Лак не стирается и не смывается. Низ тоже, там, где у нас идут корни дерева, камушки, вот это все мы тоже смазываем акриловым лаком. Итак, нанесли слой лака, оставляем снова высыхать. И, в принципе, можно аккуратненько снять фольгу с веточек. Фольгу снимаем, веточки расправляем. Теперь осталось, чтобы наше дерево хорошо высохло. Высох лак, вернее, на дереве. Расправить веточки и украсить низ. Низ можно будет украсить, можно приклеить бисеринки, можно взять сухой мох, приклеить для украшения. Можно цветочки сделать из бисера. Ну, тут уже у кого фантазия. Как кто хочет, так и делает. Итак, наша березка готова. Клей уже высох. И теперь осталось украсить низ. Для этого я беру клей. Мне нравится работать с клеем Драгон. Вот. И я буду украшу низ. Вот такой мох покрашенный. Он продается в магазинах. Можно самому засушить
и покрасить его. У меня уже готовый есть. Итак, наносим клей на основу. Вот так. Камушки оставляем без клея. То есть по всей основе мы равномерненько распределяем клей такими точечками. Вокруг камней. Так, нанесли. И теперь раскладываем и прижимаем мох. Он приклеится. Так, прижимаем. Раскладываем и прижимаем. Камушки, если кому-то нравится, можно делать тоже цветными. Ну, я оставляю такой серенького цвета. У меня шпаклевка была, поэтому если белая это гипс, то, конечно, тогда лучше раскрасить. Вот так все прижимаем вокруг. И вот такая красивая березка у нас получается. Затем, когда клей высохнет уже хорошо, немножко можно будет вот таким образом струсить. Лишнее, чтобы не падал мох потом. Тот, который прикрепится клеем, тот будет держаться, а лишнее он осыпется. Вот так получается. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой видеоканал, если вам нравятся мои видео. Пока-пока!